После знакомства с таким текстом такое возникает чувство, что песня огонь. Понятно, что огонь этот, именно огонь души, огонь сердца того, кто ее сочинит, поет. Песня просто сам текст, да, вот эти строки, эти образы источают. Просто источают счастье жить, уверенность в будущем. Это желание творить, созидать, объединяться. Какой-то просто фонтан дружелюбия, сердечности, такого счастья, созидающего счастья. Вот я сейчас ощущаю эту песню как такой фонтан энергии, определенный на преобразование, на рост, на вдохновение. И в этой связи название «Новогоднее пожелание» — это такой очень яркий подарок сердца, объединение этого героя с тем, что он сам собирается делать и приглашает к этому друзей. То есть само понятие пожелания обновляется. Не просто что-то у вас, да, а вот я горю, я лечу, и давайте вместе.